Когда сам себя называет художником, это как бы ну, немножко странно все-таки. Когда уже люди начинают его называть художником, тогда уже да, уже есть какое-то, он уже становится художником. Да, ну вот это новые работы, которые будут э, на выставке «Черное-черное море». Ну, дело в том, что как бы, в «Черном море» ниже 100 метров нет вообще никакой жизни. Э, ну там только сероводород и там ничего не живет. И поэтому здесь были какие-то старые работы, и я их просто вот так закрасил. Эта работа стоит 5. Я переехал в Киев в 2014 году, я переехал с Харькова, вообще сами я там э, из-под Харькова, из небольшого села. А в 2014 году уже как бы все, уже было пора переезжать, уже было какое-то понимание, что Харьков стал слишком какой-то э, медленный. И хотелось, ну как бы, хотелось Киева, то есть я Киев очень сильно люблю. И уже вот здесь я 4 года, ну один год я прожил не на Подоле, и это было, конечно, для меня очень тяжело, потому что я не очень люблю спальные районы, я не очень, ну как бы, оно меня все угнетает, и я не могу там долго находиться. И для меня Подол, наверное, это самый главный э, район э, Киева, в котором я живу. Здесь есть ощущение дома в этих улицах, во всем. Здесь есть какое-то даже не душевность, наверное, какое-то состояние определенное, когда ты можешь просто пройтись, зайти в кафе, встретить там много знакомых, много друзей, поговорить. Это очень интересно. И здесь очень круто, потому что там есть церковь маленькая, которая, ну, колокола доносится сюда, звук. И когда наваливаешь здесь техно, Становишься вот там на бугре и одновременно слышишь и колокола, звон колоколов и техно. И вот этот момент мне наиболее нравится, потому что голова просто с одной стороны техно, с другой стороны колокола. И ты просто получаешь какую-то удивительную эмоцию вот, и вдохновение мне например интересно сегодняшнее время мне не интересно как а, в творчестве работает с историей хотя я работал с ней но сейчас нет, сейчас не интересно сейчас интересно работать с сегодняшним днем. Ну вот последний проект, на котором я работал в Пинчуке, то есть это, в принципе, он был связан с новым поколением, с поколением Z, то есть это люди, которые рождены после 96 -го года, и проект назывался No Game, No Hero. Они ставят перед собой какие-то другие цели, цели, связанные с каким-то саморазвитием, с развитием себя как личности, постоянным каким-то поиском, кем они являются, кто они такие, то есть им там сейчас сколько, там 20, там, я не знаю, там, да, там 22, и когда это поколение придет ну, начнет управлять этим миром, когда им там станет 35, 40, 50, я не знаю, то, возможно, вообще вся ситуация поменяется, и а, будут вообще другие какие-то приоритеты, и, возможно, закончится вся вот эта какая-то такая манипулятивная игра людьми. Поэтому меня и вдохновляет, и как-то восхищает э, ощущение мира 20-летних. И я думаю, что это приведет в принципе в мире к очень сильным изменениям, ну то есть и положительным изменениям, потому что, э, ну, возможно, будет меньше политики, меньше агрессии, меньше войн, меньше каких-то согречений на каких-то конфликтах, а больше на развитии созиданий. Я лучше потанцую, можно? Потому что это нереально вообще. Как можно на это ответить? На хиба, на хиба. На хиба. На хиба казаты на хиба. Взагалі на хиба це все робити. Сейчас на мистецтво.